как-то звезды все срослись так, что мы смогли реализовать свою мечту, сделать скульптуру мозаичную. Его видели в глазах арт-объект. Создавать красоту мы можем, не вкладывая туда первичные ресурсы в большом количестве. Нам, наверное, там столько коробок этой посуды, мы не смогли переработать все, что они нам готовы были отдавать. В дикой природе у нас первый эксперимент, будем наблюдать